Когда твоя деятельность полна любви и цель твоя не чтобы заработать денег, тебе по сей день хватает, как покушать и так далее. Если твоя цель будет, чтобы твоя деятельность принесла радость людям или как-то позитивно влияла на природу, да? Определенное единство с природой. То есть, если ты посмотришь на то, как взаимодействуют элементы между собой, как природа между собой взаимодействует, увидишь, что она в единстве функционирует. И это единство дает всему жизнь, абсолютно всему жизнь. Все может существовать и быть благодаря этому единству. Но человек себя ведет очень отделенно, очень эгоистично, думает о себе, он не един с другими людьми и с природой. И такое отношение приведет его только к самоуничтожению. Если ты немного так вот сдвинешься и начнешь это осознавать, ты увидишь, как все человечество ведет себя к самоуничтожению.